Всем приветик! Если вы тоже, как и мы, купили стиральную машинку, то первым делом нужно сделать такую вещь. Это открыть. Ну, обычно это передняя панелька. Защиту тут панель. Ну, оно может такой лючок, или вот у меня вот все снялось. И открыть вот этот вот, как он, слив или что ли, там насос стоит. Для чего? Для того, чтобы посмотреть, насколько там вода не затухла. Потому что если там будет тухлая вода, когда машинка нальет воды, еще вот надо будет сделать как бы стирку, да, без белья. Это вот, наверное, подразумевается именно для этого, да. Ну, чтобы избежать наиболее меньшего смешивания той воды, которая осталась с завода и которая, может быть, уже приобрела запах, если машина долго ехала, если это лето или если там нечистая вода, она может завоняться. Поэтому мы берем, открываем панельку, лючок или что-то это, и открываем вот этот вот, как он правильно называется, лючок, не лючок. Ёпараманы, ни хрена себе, что-то много, паря. Я-то думал, маленько будет. Вот у меня тут даже какие-то эти... не, это может быть с этого плавает. С коробки. Ладно, сейчас я солью. Так. Ну вот. Запаха нету. Вот у меня запаха нету. Но один раз меня попросили довести машинку. Купили машинку. Ой, ёпарамана, не забрызгал там. Люди купили машинку, попросили, ну типа, подвези. И эту машинку в копейку положили на заднее сиденье. Бочком нормально вошла, тоже такая вот небольшая. Ага, все. Ладно, сейчас еще это. И это, туда еще человек сел, на заднее сиденье влез, небольшой такой. Приехали, все, и мне такие, что это в машине вода? Блин, я на тот момент уже, у меня уже была машинка несколько лет. Так, сейчас, ой. И я не сообразил, что на заводе проверяют машинку. И там, соответственно, остается вода. Всегда остается вода. Всю ее не сольешь. Вот так вот на заводе никто ее, наверное, там не сливает, потому что так воды бы и не было бы, да? Но на данный момент у меня вода, она вот не вонючая. А там, мало того, что вода мне такой, ты машина вода, с такой еще предъявой. Еще что-то льется, откуда ты? Тряпочка. И там я потом у нее еще и запах был. Такая вонина. Блин, ну там протухло, наверное, все на самом свете. И на данный момент, да, вот я бы вот рекомендовал вам, купили, только приехала машинка, еще даже вы ее не распаковали. Вот я вот затащил, поставил как бы на место, где она будет стоять. А тут прям, когда на пенопласте еще стоит, только это, домой машинку привезли, сняли панельку, открыли, она вот повыше будет, да, подставили что-нибудь. Не я вот сейчас вот такую вот, блин, неудобную штуку. И слили воду, посмотрели, насколько она там вонючая. Потому что потом, когда мы воду зальем стирать, да, ну, первое это стирка без белья, а просто как бы, блин, я думаю, это вот, наверное, вот такая вот, это для именно вот такого промывания машинки.
И это, чтобы меньше вся вот эта вот штука по вашей машинке со старой водой набултыхалась. Пусть у вас уже там ничего не будет. Ну и ладненько, на этом закончу. Тут закрываем все, как должно быть. Думаю, нигде это не сложно ни в каких машинках. Ой, тут даже нету. Вот у меня старая машинка Siemens, да, немецкая. Ну, сделана в Польше, конечно. Ну вот тут вот надо закручивать. А тут все ограничитель. Вот я как понял, вот раз. Все дальше не идет. А тут давления нет. Ну ладненько, всем привет, пока-пока.